дорогие друзья! У нас очередные изменения в нашем сообществе, а именно в проекте Mercury Global. И дабы сэкономить, так сказать, и свое время, и ваше, мы хотели бы записать видеоролик, где будет подробно показано и объяснено, как правильно выводить средства свои и как правильно создавать кошельки. То есть будет подробное видео, где Вениамин все четко расскажет и покажет. Потому что я сейчас буквально уже ждет машина, мне надо улетать из Москвы, и мне будет не очень удобно в дороге, и чтобы мне будет не очень удобно отвечать вам дорогу. С вами была Виктория Дегденко. Итак, дамы и господа, с вами Вениамин Ткачук. Виктория передо мной сказала, что ввели нововведение в проекте Mercury Global. Сейчас данные средства, все, которые были у нас в кабинете в Mercury, будут выводиться на внутренний кошелек от сообщества Mercury. Данный кошелек, он находится по адресу Storage Money. Под видео будет ссылка на данный кошелек Money Storage. Данный кошелек, он универсальный. На нем можно хранить там большое количество криптовалюты в долларах, и другие тоже есть валюты. Но мы будем создавать именно те кошельки, которые у нас есть в кабинете Mercury Global. Сразу скажу вам, что в Money Storage не нужно вам проходить регистрацию, искать там, заводить свои данные. То есть, если вы зарегистрированы в Mercury Global, значит автоматом вы зарегистрированы и в Money Storage. Просто заходим по этой ссылке, которая будет под видео, Storage Money. Нажимаем вход через EID. Выбираем свою учетную запись, которая служит для входа в Mercury. Нажимаем вход, и мы попадаем уже в Money Storage. В данном кабинете у меня созданы два кошелька. У вас, возможно, в некоторых созданы все кошельки под каждую валюту, которая есть в Mercury Global. У некоторых нету кошельков. У вас просто будет вот такая кнопка «Создать кошелек». Что нам необходимо? Нам нужно создать долларовый кошелек и криптовалюту, которая есть в кабинете. Для того, чтобы выводить сюда, а отсюда уже выводить на внешние кошельки, на Perfect Money, либо на холодные кошельки в криптовалюте. Итак, смотрите, у меня созданный долларовый кошелек, но я на примере еще раз покажу, как его создавать, чтобы вы знали, какой именно выбрать долларовый кошелек. Нажимаем кнопочку «Создать» и выбираем валюту. Именно выбираем PM доллары. Не другие, вот есть доллар США, вот эти все нам не нужны. Мы работаем с Perfect Money. Выбираем именно из строчки вот этот PM долларов счет и пишем, к примеру, долларовый или доллары, к примеру, доллары. Вот так можем назвать его. Нажимаем «Создать». У меня уже есть в долларах, поэтому он не создает. Но, грубо говоря, я вам показал именно, какой нужно выбрать из списка для долларов. Сейчас будем создавать кошелек, к примеру, возьмем биткоин. Да? Нажимаем на этот плюсик «Создать кошелек», выбираем валюту, выбираем биткоин. Пишем имя кошелька, биткоин, так и назовем его. Биткоин. Нажимаем «Создать кошелек». Кошелек у нас создан. Нажимаем ОК. Все, он у нас создан. Биткоин кошелек. У нас в Mercury Global в кабинете программистами настроено все, что весь вывод валюты будет осуществлен автоматом на внутренний кошелек, то есть вот сюда, в Money Storage. Биткоин создали, долларовый кошелек мы создали. Теперь нажимаем кнопочку «Создать» и выберем, какая у нас там еще криптовалюта есть, эфириум, к примеру. Выбираем эфириум, пишем эфир. Нажимаем ОК, создать кошелек. ОК. Все, эфириум кошелек тоже создан. То есть ничего сложного, двумя нажатиями кнопки мы создаем эти кошельки. Создаем третий кошелек под третью криптовалюту, это у нас Litecoin. Пишем имя, я напишу его там Lite. Создать. Итак, у нас созданы
3 криптовалюты: Litecoin, Bitcoin, Ethereum, которые находятся непосредственно в кабинете. Также создан долларовый кошелек PM долларовый. Итак, дамы и господа, теперь перейдем к следующему этапу, как выводить денежные средства и криптовалюту из Money Storage, из внутреннего кошелька такого. К примеру, возьмем на примере долларовый счет. Как вывести отсюда доллары на внешний Perfect Money либо Advocash. Заходим в долларовый кошелек, нажимаем на него. Далее нажимаем кнопку «Вывести». И у нас здесь написано, что у нас нету внешнего кошелька, привязанного к внутреннему кошельку, куда выводить. Нажимаем кнопочку «Создать». Выбираем, какая платежная карта. То есть у нас есть варианты вывести на Perfect Money, если в долларах, либо на Advocash. То есть как мы все больше привыкли работать с Perfect Money, выберем, грубо говоря, Perfect Money. Выбираем Perfect Money. Там, где счет, нам нужно указать именно свой кошелек. То есть теперь заходим мы в свой Perfect Money кошелек, копируем номер своего кошелька. Именно смотрите, чтобы все буковки и цифры были скопированы правильно. Начинается он через U, и дальше циферки идут. И вставляем его в поле, где счет написано. Вставляем вот кошелек Perfect Money. Вот. Имя держателя счета, можно что-то записывать, можно нет. Вот. И нажимаем «Сохранить реквизиты». Введите название реквизитов. Так, название реквизитов напишем «Внешний перфект». Внешний перфект. Нажимаем «Сохранить реквизиты». Вениамин. Так, Вениамин. Сохраняем реквизиты. То есть все поля, которые там указаны, их желательно заполнить. И тогда у нас получается вот внешний перфект. У нас уже есть реквизиты. Вот. И теперь мы заходим в кошельки, заходим в долларовый кошелек, нажимаем кнопку «Вывести». Вот. И у нас уже автоматом показывает, что денежные средства будут выведены на внешний перфект, вот который мы сохранили кошелек из своего Perfect Money, вот который у нас обозначен здесь перфект, на который напрямую выходило из кабинета Меркурий денежные средства. Теперь они будут выводиться через Money Storage. Вот. Вводим сюда сумму, к примеру, там 1 миллион долларов, шучу, и нажимаем кнопочку «Вывести». Все, данная сумма будет выведена на ваш внешний Perfect Money, когда у вас она там будет. Ну, любую сумму можно выводить, то есть определенные проценты, проценты будут, скорее всего, уменьшаться, будем проходить верификацию, за счет чего будет уменьшаться процент вывода в долларах, а также и в криптовалюте. Итак, как видели, с долларами мы разобрались. То есть выводим теперь на Perfect Money. С Perfect Money вы уже знаете, как их и куда их можно отправлять, переводить, чтобы они вам доставались на карточку любого банка в любой стране, где вы есть. То есть это международный кошелек. Вот. Теперь на примере криптовалюты я вам тоже покажу, как выводить криптовалюту на свои внешние кошельки. Некоторые выводили сюда на Меркурий, на Money Storage, а некоторые выводили сразу на холодные кошельки. Я не буду по каждой криптовалюте проходиться, потому что сценарий один и тот же. То есть возьмем на примере, грубо говоря, Litecoin. Нажимаем на кошелек Litecoin, нажимаем «Вывести». Вот. Нажимаем кнопочку «Создать внешний кошелек». Вот. Теперь нам нужно выбрать платежную карту. Выбираем Litecoin. Вот. Название реквизитов пишем внешний Lite. Внешний Litecoin. Внешний Litecoin. Вот. Там, где кошелек, мы берем именно, вставляем адрес кошелька,
холодного, который у нас на компьютере. Вот я запускаю свой Litecoin, как вы видите, он у меня сейчас проходит синхронизацию. Я не буду ждать, пока он проведет полную синхронизацию. Я просто зайду в Меркурий, зайду в платежную информацию, и здесь адрес своего кошелька я уже забивал для того, чтобы выводить лайткоины сразу на холодный кошелек. Я просто отсюда возьму этот адрес и скопирую его полностью и вставлю в Money Storage, строчку, где нужно указать адрес. Вот я его вставил, свой адрес холодного кошелька, и нажимаю «Сохранить реквизиты». Вот. Все, у нас теперь появился внешний перфект, внешний лайткоин, и также у вас будет внешний биткоин, внешний эфириум. Вот. Либо вы оставляете здесь денежные средства и криптовалюту, либо если вам нужно выводить, то вот таким способом, как я показал. Вот. Теперь вот на примере лайткоина заходим в кошельки, заходим в кошелек Litecoin, вот. Нажимаем «Вывести». И у нас показывает, что вывод средств будет осуществлен на внешний Litecoin. Просто забиваем сюда, к примеру, там 100 лайткоинов хотим вывести, и нажимаем кнопочку «Вывести». Все. Дальше для того, чтобы вывести денежные средства из Money Storage, вам придет смс-ка с подтверждением, что вы соглашаетесь на вывод денежных средств. Если вам смс-ка не проходит, заходите в Меркурий, в настройки своего аккаунта и проверяйте правильность указания своего мобильного номера телефона. Потому что, возможно, некоторые указали неправильно свой телефон, и тогда смс к вам не пройдет. Заходите, смотрите правильность своего номера телефона, либо указывайте другой номер телефона, на который вам удобнее будет, чтобы приходила смс-ка. Потому что без подтверждения, без смс у вас не выйдут отсюда денежные средства. Значит, подтверждайте и ожидаем кое-какое время, и вся криптовалюта и доллары, все будет выведено на ваши внешние холодные кошельки. С вами был Вениамин Ткачук, и предисловие сказала Виктория Давиденко. Мы вас любим, ценим, уважаем. Звоните, пишите по любым вопросам. Я думаю, что данное видео вам поможет разобраться с такими техническими вопросами. Если еще будут возникать какие-то технические вопросы, не стесняйтесь, пишите мне в личку, звоните. Мы командой будем отвечать на все вопросы, поставленные нам, для того, чтобы вы быстрее в этом всем разобрались и с радостью принимали денежные средства на свои кошельки. Всего доброго, пока, до новых встреч.